ну давай. Нет, он не сел, нифига. А покажи, что сел. Вот это да. Нифига. А что еще умеет твоя собака? Мы сейчас козу покажем. Сейчас козу рядом все посмотрим. Сейчас покажем. Уровень. Вот это классно! Здорово! Вот это... А теперь похвали! А что еще умеет твоя собака? О, смотри, они пользуются. Хлопаем, хлопаем, не замолкаем, хлопаем. Вот это А классно. что еще умеет твоя собака? Давай, и пошли. Пошли, медведь, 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 медведь.